Доброе утро всем! С вами снова я, Андрей Блинков. И сегодня я покажу вам комплекс упражнений для развития мышц плечевого пояса. Ну, пожалуй, начнем. Для этого ложимся на лавку и ноги плотно стоят на полу. Спина прогнута, лопатки сведены между собой. Снимаем гриф, Делаем вдох, опускаем штангу, на выдохе поднимаем штангу в исходное положение. Стараемся тянуться грудью к грифу. Размявшись с грифом на 20 повторений, постепенно переходим к более тяжелому весу. Мы сейчас собрали на штанге 60 кг. И каждый последующий подход будем увеличивать вес снаряда. Сейчас 30 килограмм на штанге. Попробуем. Для последующих весов, я сейчас поставил на штангу 160 килограмм, я буду использовать такую штучку, называется слингшот. Слингшот помогает уберечь плечи от травм и немножко помогает сжать. Сейчас на штанге 160 килограмм. Будем жать. Сейчас поставлю на штангу 180 кг. Будем сжать этот вес. Вторым упражнением мы будем делать отжимания на брусьях. Для начала мы будем делать это упражнение со своим весом, в дальнейшем будем вешать перекрещения на пояс и усложнять поставленные задачи. Мы сделали сейчас первый подход на брусьях. Выполнили 15 повторений. Это упражнение очень полезно для развития мышц плечевого пояса. Тут работают и грудные мышцы и мышцы рук, мышцы спины и мышцы плеч. В комплексе это дает очень позитивные результаты на развитие верхней части туловища. После выполнения первого подхода, в котором, как я повторюсь, мы сделали 15 повторений, сейчас мы добавим нагрузку и попробуем выполнить это упражнение с более тяжелым весом. Для этого мы будем использовать пояс. и дополнительное отягощение. Я добавил 20 килограмм веса я уверен, что работа на брусьях с большим отягощением гораздо эффективнее для развития мышц плечевого пояса, чем собственно веса. Не бойтесь экспериментировать, постоянно стремитесь к лучшему и развивайте себя. Подытожим сегодняшнюю тренировку. Сегодня мы делали жим штанги лежа на лавке, отжимались от брусьев. Это основные упражнения для развития мышц плечевого пояса. Главное их делать правильно, тогда эффективность от них будет гораздо больше. Хочу всем пожелать успехов в реализации своих поставленных целей. Всем удачи, до новых встреч!